Человек – это перекресток двух бездонных, непостижимых пространств – мира внешнего и мира внутреннего. С последней встречи мы почти не изменились. Надеемся, что наше внутреннее пространство вам будет интересно познать. Итак, мы начинаем. Думаю, никто не будет спорить, что всегда и все в этом мире начинается со слова «мама». Опять иду к родному дому, где как за каменной стеной, где мне до боли все знакомо, и каждый кустик как родной. Перехожу я вброд речонку, здесь я родился, здесь я жил. Родная, милая сторонка, впервые здесь я полюбил. Вот вижу дом под шифер крышу, как бы на краешке земли, а на крылечке маму вижу, и ноги сами понесли. Ты, мама, всех начала, здорова, чем все дни жила. Ты столько в жизни испытала, и сколько ты перенесла. Всегда поймешь и поругаешь, о многом мы поговорим. Те годы часто вспоминаешь, да, что имеем, не храним. Ну а пока прощай, родная, я скоро вновь приду опять. И позже вечером за чаем тебя я буду вспоминать. Человек родился, на его пути, на всех перекрестках, во все стороны горит зеленый свет. Это абсолютная свобода. Но удивительно, как часто мы не замечаем тот перекресток, на котором наша жизнь делает резкий поворот. Все перекрестки за спиной, где я смеялась и любила, и связывала, и рубила, не зная, что мне быть одной. Я не люблю ни праздники, ни свадьбы, и не пойду плясать в широкий круг. Зачем все было? Лучше и не знать бы. Тобою снятого колечко вдруг. Жизнь — игра, но не игра без правил. И любовь без правил, не любовь. Я бы все забыл и все исправил, только бы знать, что встретимся мы вновь. Надо научиться, отпусти ситуацию, узду, любовь и стремя. Но скакун, отпущенный на время, может не вернуться. Ты прости. Между мной и тобой пропасть целую жизнь. Знаешь, можно и с этим смириться. Ведь по воле небес две дороги сошлись, и сердца в унисон стали биться. Быть нам или не быть, ты сама выбирай. Наша жизнь, как река, скоротечна. Если станешь моей, подарю тебе рай. Люди смертны, поэзия вечна. Был эшафотом тут вокзал, куда они вдвоем шагнули. Косые взгляды, словно пули. Кто разлучался, умирал. Расстаться было выше сил. Глаза в глаза, ладони слитно. Они навек прощались, видно. А дождь все лил. Жизнь — это перепутье дорог, а великие деяния часто рождаются на уличном перекрестке. Грабли грабельки, кто вас выдумал? Вот не глупый был человек. Изгревает сенцо и травушку не одну уже сотню лет. Ручка легкая, зубья острые, только дальше скажу не о них. Не о тех, что весной и осенью часто держим в руках своих. Эти грабельки будут покрепче и работают вовсе не так. Они вправляют мозги человечьи, только вправить не могут никак. Быстро времечко пролетело, на ресницах подсохли капли.